Что ощущает человек в точке невозврата с подоконника или табурета? Когда человек намеренно уходит из жизни, пытаясь ее прекратить, то есть самоубийца. Это нельзя пожелать даже самым лютым врагам. Это высшая форма страдания, которую способен испытать человек. Более высокого степени страдания не существует в природе. На уровне тела люди же умирают от болевого шока. Так невыносимо больно, что невозможно жить. Это тело. Оно маленькое, большое дело. Тело. Душа, то есть наша психика, то есть волна, она бесконечна. И ту степень боли, которая способна испытать душа, ни одно тело не способно испытать. Ни одно. Не существует науки о самоубийстве без системно-векторной психологии. Уже начиная с того, что так называемый акт самоубийства совершают люди, которые совершенно не имеют намерений к самоубийству. И я покажу дальше, почему звуковики не наполнены. Самоубийство – это звук. Потому что только в звуке я разделяю тело и психику. Где в приоритете у меня психика, которая обслуживается сознанием. Я превыше всего, идея превыше всего, мысли превыше всего. Мое сосредоточение сознанием на своих состояниях превыше всего, а тело вторично. И оно разделено. Только мне дано в ощущениях понимать смертность тела, помнить о смерти. И только мне дано в ощущениях догадка о вечной жизни, бесконечной жизни моей волны, моей души, моей психики. Больше никому это не дано. От невыносимого страдания, когда я не наполнен, я совершаю этот шаг. Прыгаю куда, что-нибудь делаю, стреляю в себя с одним единственным намерением – избавиться от страдания, в котором я обвиняю свое тело. Избавляясь от тела, я не имею в виду убить себя. Никогда. Я имею в виду освободить себя от страданий. И бессознательная догадка, что, наконец, вздохну с облегчением. Я обвиняю свое тело в источник страданий, как и весь иллюзорный мир. Поэтому я могу свое тело унести из этой жизни, как источник страданий. Это я. Это мои состояния, мои мысли, мое сознание. А тело иллюзорно. Внешний мир иллюзорен. Я больше не могу выносить эту жизнь. И с этим намерением я подхожу к окну. Но в той самой точке, которую для наблюдателя это мгновение невозврата, когда я не могу вернуться на подоконник. Уже не тело испытывает болевой шок от выстрела, например, а душа. Именно психика испытывает болевой шок. Пронзительная мысль, которая и приносит этот сумасшедший болевой шок, потому что она в потенциале намного более чудовищно сильная, чем наше сознание. То есть мыслеформа, которая раздирает наш мозг. Такой она колоссальной величины. Такой, что мозг не способен ее адаптировать. Наш мозг еще не совсем развит. А мыслеформа колоссальная. Эта мыслеформа называется «вернуться назад на подоконник». Грубо говоря, что я делаю? Но уже поздно. Это не видно наблюдателю. Это проживается тем, кто это совершает. Безумной силы, болевой шок от создания мыслеформы колоссальной величины, не способной вместиться в разум. То есть не существует в природе более невыносимого страдания и более сконцентрирован. То есть самая страшная боль, болевой шок души, возмущение души – это акт самоубийства в точке невозврата. Мы же не просто живем, в этом есть большой замысел и смысл. Мы его раскроем с вами. Смысл и замысел – это жизнь. По принципу наслаждения, по принципу сохранения целостности, по принципу развития, эволюции и так далее. Познание самого себя. Большая тема. И единственный акт
Против этого антизамысел, антисмысл, антижизнь. То есть все наоборот. Это акт самоубийства.